Огня вам в ленту. Как же это красиво. Огонь в лесу заснеженном. Показываю вам красотищу. Заснеженный лес. Это, кстати, куча пепла, которая у меня накопилась за 4 года войны. И вот какой красивенький костер. Погрейтесь тоже у костра, как и я. Всем хорошего дня. Все буде Украина. Не впадайте в панику, не впадайте в депрессию. Да, сейчас будет тяжелый период, я вас предупреждала. Но я вот только сейчас разгадала то видео, которое я вам записывала в 2024 году. Вот мне духи дали такую загадку. И промурашили сильно. Ой, сейчас я про эту мысль думаю, меня мурашит. Перед рассветом самая темная ночь. Вот у нас сейчас. И в переносном, и в прямом смысле. Темно. Света нет у нас в квартирах. И нету света в душе. Ну, в смысле, все в депрессии. Что все пропало, все пропало. Нет. Есть карма страны, есть карма человека. Ну, наказание за свои деяния. Россия за все получит. Всем хорошего дня. Все мои видео основные для ведьмочек ищите только на YouTube. В ТикТоке больше такие нейтральные видео, ни о чем, которые не заблокируют.